Ребята, всем привет! И продолжение сериала стуканутого мотора я продолжаю в своем паркинге. Вот так вот я сейчас завалил свой мопед. Вот вам тень, вот так буду держать. Вот так вот я его установил, по-другому никак. Никаких стоек, ничего у меня нету. Вот там у меня разложен инструмент. И сегодня будет очень интересная серия. Сейчас все узнаете. Давайте сразу буду делать и рассказывать. Значит так, сейчас я откручиваю вот эту вот лапку переключения скоростей, которая тоже не очень-то затянута, но была затянута. Так, снимется она так? Нет, надо, наверное, до конца болтик все-таки выкручивать. Сейчас мы его выкрутим. Надеюсь, вам все видно. Здесь ничего сложного нет. Головочка на 10. Выкручиваем болт. Выкрутили. Снимаем. Надеюсь, снимется. Снялась. Подножка не помешала. Это хорошо. Вставляем болтик на место. Лапку пока откладываем. И сейчас, ребята, мы с вами будем снимать вот эту крышку. Я предварительно откручивал вот эту крышку, смотрел еще раз цепь. И при прокручивании двигателя я заметил, что цепь то натянута, то не натянута. Мы с вами в прошлой серии снимали толкатель, натяжитель цепи, все с ним было нормально. Возможно, там хана цепи, она растянулась, ну, либо что-то с роликами. Но это только мое предположение. И поэтому берем теперь головочку на 8. И будем откручивать с вами вот эту крышку. Заодно снимем вот эту крышку и посмотрим после 15-16 тысяч пробега, в каком состоянии звезда уже заодно. Потому что я не знаю, смогу я снять вот эту крышку полностью, не откручивая эту крышку. Поэтому мы, наверное, снимем ее тоже. В процессе сегодняшнего утреннего действия я снял вот эту крышку, завел двигатель и посмотрел, ну, как себя ведет цепь. Но, в принципе, ничего такого я не обнаружил. Все крутится, все нормально. Правда, масло брызжило очень сильно с этой крышки, поэтому, если так будете делать, то осторожно. Масло брызжет очень здорово. Но никакого криминала я не увидел. И еще что хочу сказать. Взял я вот такую длинную отвертку и стал прикладывать ее вот этим концом к разным местам двигателя, а вот этому к уху, пытаясь определить, где стучит двигатель. Но вы знаете, так мне не удалось ничего определить на слух, но что-то долбится. И вот что долбится, сейчас будем с вами выяснять. И еще что я хочу сказать. Ребят, мне кажется, это все-таки уникальный будет контент по разборке именно этого двигателя. Везде в YouTube нету такого двигателя. Я не нашел. Есть 139 двигатель. А этот двигатель RW154FMI. Такого двигателя нету. Есть похожие двигатели, но у них либо нету вообще стартера, либо он установлен сверху. И все они с механической коробки передач. А это полуавтомат. С полуавтоматом в таком конфиге я не нашел ни одного видео по разбору этого двигателя. Так, снимаем эту крышку. Как-то я ее снимал, менял звезду, и никаких проблем у меня не было. Но вот сейчас что-то там мешает. А что у нас мешает? Провод, да? Провод. Ух ты, посыпались какашки. Ну, слушайте, ну звезда так себе. Сейчас покажу вам поближе. Вот так вот выглядит звезда. И, возможно, если время останется, я ее переверну. Также бы хотелось бы перевернуть и вот эту звезду. Ну, вот так взять и перевернуть. Но не знаю, когда я этим буду заниматься. Возможно, в ближайшем будущем это сделаю. Ну, а сейчас мне предстоит все-таки разобраться с двигателем. Во, все, снял я крышку.
в таком она говёном состоянии. Ой, вся в какашках, смотрите. Надо будет ее почистить, но это потом. Ну и поскольку мне предстоит снимать крышку, и вот эти болты тоже откручивать, чтобы не мешало, я сейчас откручу дугу с одной стороны, вот с этой, чтобы нам беспрепятственно снять крышку картера. Но мы с вами будем не только снимать крышку картера, но еще и снимать ротор зажигания и крышку, которая под ней, чтобы добраться непосредственно до цепи ГРМ и всех роликов. Ну а если это не поможет, и мы убедимся, что с ГРМ все нормально, ну тогда будем разбирать поршневую. Так, ну дуга не очень-то у нас отошла, но ничего страшного, я думаю, что это нам не помешает. Еще очень важно протереть стык крышки картера непосредственно с самим картером, дабы туда не попала грязь. Чем я сейчас и займусь, а потом с вами будем откручивать болты, ну и дальше разбирать. Приготовил я вот такую вот посудину на случай, если масло потечет, чтобы я мог ее подставить, потому что масло я только недавно поменял и как бы, ну, хотелось его сохранить. Посудина абсолютно чистая, если что, потом с нее и долью. Ну что, приступаем к откручиванию крышки. Надеюсь, она открутится нормально. Винты затянуты, как и с той стороны, достаточно так, ну, сильно. Ух ты, аж со скрежетом все это дело идет. Так, сейчас я освобожу вот эти винты, чтобы у нас убрать все вот эти шланги. Опа. Все. Еще немаловажный нюанс: болты разложить желательно так вот, как они есть, по кругу, чтобы не перепутать их. Если вдруг они разные, я не знаю, разные они или нет, сейчас мы это узнаем. Все болты выкручены, оказались они практически все одинаковые, за исключением двух винтов. Потом я вам все покажу. Откручиваю последний болт. Болты, кстати, все нормальные, все с ними хорошо. Открутил последний болт. Всего их 7 штук, вот можете посмотреть. Я их разложил, как они должны быть. Но в принципе можно и не раскладывать. Так запомнить, ничего тут сложного нет. Ну и теперь важный момент. Главное, чтобы не полилось сейчас масло. Надеюсь, что двигатель я наклонил достаточно для того, чтобы масло не потекло. Но в принципе у меня есть там в запасе масло, но не хотелось бы. И надеюсь, что наклона двигателя хватит для этого. А также очень важно сохранить прокладку, так как прокладки у меня нет. Единственное, что вот мне не нравится вот этот вот стык. Он весь, естественно, грязный. Сейчас я сниму крышку, а тут грязи-то, блин, полно. А крышку-то я уже открутил. Ладно, на свой страх и риск буду пробовать. Поехали. Вот она уже болтается. Так, что-то я... А, вот еще винт, ребятки. Забыл про него. Забыл. Так, а это у нас какой-то последний, получается, винт. Чтобы положить его на место. Это у нас последний винт. Вот так вот. Я его сорвать-то сорвал, но не открутил. Значит, у нас получается 2, 4, 6, 8 винтов. 8, не 7. Вот она уже болтается. Крышка. Ага. Потихонечку, полегонечку смотрим на прокладочку. Я поддел только что прокладочку. Все, она легла на сторону картера. Давайте пробовать снимать крышку. Так. Что-то там пружинит. Что-то там пружинит. Возможно, сбивал. Так, но это не мешает. Вот здесь такое ощущение, что держит какая-то пружина. О, все, понял. Это магнито. Там же магниты, они держат эту крышку. Вот масло потекло. Чуть-чуть. Все, понял. Что держит? О, так, тихо, прокладка осталась.
Потому что тут направляющая осталась. Вот, зараза. Вместе с направляющей снялась. Оба. Во, ребята. Ничего себе. Вот это да. Ядри твою мать. Так, а как бы нам теперь ее аккуратненько вот так положить? О. Ага, аккуратненько положил, блин. О, вот так. Не свалится? Конечно, свалится. Фу, да. Ядрить твою мать. Вот это механизм. Сейчас покажу вам поближе. Да блин, как же тебя закрепить-то? Надо чем-то ее привязать, наверное, что ли. Ну что, ребята, все гениальное просто. Вставил я сюда отверточку, и все прекрасно лежит. Как видим, здесь у нас механизм зажигания. Он же вырабатывает у нас электричество. Вот такая вот крышка. Здесь, естественно, полно грязи. Это часть, которая идет к звезде, к ведущей. И что мы видим здесь? Здесь мы видим следующую картину. Чуть-чуть масла. У нас, значит, получается, зажигание плавает в масле. Это у нас, соответственно, ротор, магнито его еще называют. И вот здесь, ребятки, обратите внимание, вот такой вот механизм. Зубчики маленькие-маленькие вот здесь, а здесь побольше. Да. Здесь мы видим переключение скоростей. Все сухо здесь. Сальник не течет, ничего. Вал болтается. Вот так вот. Ну, не сильно, но болтается. Вот такая у нас картина. Соответственно, вот здесь тоже у нас шестерня. Сейчас я это все протру, поболтаем. Посмотрим, ничего ли у нас не болтается. Кстати, еще бывает, вот эти болты откручиваются и тоже долбится. Сейчас мы все это будем с вами проверять. Так, ну немножечко посмотрел я. Тут, в принципе, ничего такого интересного нет. Хотя механизм сам по себе очень интересен. Вот у меня есть шприц. Сейчас я попробую все-таки отсюда маслице убрать. Ну, не тряпка, чтобы это делать. Вот так я его отсюда изыму. Я потом им цепь смажу. Я мажу цепь таким маслом. Так, ну еще у нас вот здесь вот есть масло. Можно его попробовать, но здесь вряд ли я зацеплю. О! Вот еще немножечко. Ой! Ядри твою мать. Сейчас мы будем снимать с вами ротор, он же магнито. И надеюсь, за ним мы увидим весь механизм ГРМа. Видел в YouTube, как один паренек советовал в первую очередь поболтать вот эту вот штуку. Вот туда, вот сюда. Но, вы знаете, все отлично. Ничего не болтается. Все держится, блин, намертво. Я, конечно, еще потом вот эти болты проверю, как они затянуты. Но я думаю, что они затянуты. Это механизм стартера. То есть вот он вал. Вот эта вот звезда приводит в движение вот этот механизм. Да, видите, в одну сторону он вращается, а когда мопед завелся, все, в другую сторону не вращается. Это механизм стартера. Здесь нет цепного привода, как на 139-х моторах. Здесь вот реализовано все вот так вот. Да, блин, ну прикольно сделано. Собрал я ключ, головка на 14, вот она гайка. Ходят мифы, что ее сложно открутить. У меня нету гайковерта. Гайковерт, конечно, здесь, ну, хорошо бы помог, но у меня его нет. Поэтому что мы сейчас будем делать? Мы сейчас вот так оденем ключ. Руками, естественно, мы ничего не открутим. Ох ты, магнитится. Вот. Но здесь еще прикол в том, что висит эта штука. Она мне будет мешать, но не очень сильно мешать. И сейчас мы с вами будем использовать другой метод. Берем вот такой здоровый молоток. 600 грамм он весит. И будем сейчас пытаться. Мопед стоит на нейтрале. Ставим ключ поудобнее. Вот так. И будем пытаться его отвернуть. Ах ты, блин. Сейчас мы его упрем немножечко, чтобы компрессия как бы создалась. Вот так. И будем пробовать.
фиг на не. Но самое интересное, ребята, ждет нас впереди. Это как мы будем снимать магнито, так называемое. Да хрен-то с два. Ни в коем случае нельзя ничего никуда пихать, так как можно сломать шестеренку. Помочь мне некому придержать немножечко вот эту штуку. У меня всего лишь 2 руки. Вставлять ничего сюда, как я уже сказал, нельзя, иначе можно что-нибудь повредить. Будем долбашить дальше и пытаться открутить эту гайку. Надеюсь, у меня это получится. Ух ты! Ядрить твою мать. Не, пока не получается. Пока не получается. А, и еще забыл вам сказать одну вещь. Смотрите, на 139-х моторах, вон он ролик, его не должно быть видно. Он должен быть под крышкой. Вон он. Сейчас я вам покажу тоненькой отверточкой. Где он? А, она же у меня занята. Вот, вон он там стоит. Ролик. Его не должно быть видно. Он должен быть под крышкой. Вон он. Видите? Сейчас я попытаюсь. Нет, не шевелится. А здесь я его вижу. Может быть, и крышки-то и никакой дальше нет. Но об этом мы узнаем потом. Поменял я, ребята, позицию, потому что мне так неудобно. Надо бить правой рукой, а левой держать. А так ни хрена как-то и неудобно. Удар должен быть четкий, хлесткий, но у меня так что-то не получается. А как-то из-под низу вот так вот бить, ну, не вдобняк тоже. Хотя можно попробовать, конечно. Может быть, вот так попробовать. Вот так. Не получается. Зараза. Можно, конечно, поставить мопед на 4-ю скорость и попробовать. Но, блин, что-то я стремаюсь. Он может завалиться у меня. Он так стоит на честном слое. Долбил я, ребят, долбил. Выбора у меня нету. Буду использовать вот такую вот штуку. Не знаю, получится или нет. Сейчас буду пробовать. О, ребят, вроде получилось. Смотрите-ка, натянулось. По мопеду бы не долбануть, блин. Да, натянулось. Так, отлично. Сейчас поправим. По-моему, получилось. Ух ты, ни хрена себе. Фух. Так, что это было? Так, это железка на месте. Что-то у меня такое ощущение, что что-то отвалилось. Да вроде все цело. Нет, я не открутил. Но, слушайте, почти получилось. Фу. Так, но она не открутилась. Нет, не открутилась. Ладно, пробуем дальше. Ну, по крайней мере, мне кажется, я на правильном пути. Вот здесь есть такая бабышка, за нее вот эта штука цепляется. И пробую открутить. Но если, блин, я ее отломлю или поврежу, хана моему зажиганию. Но другого пути я не вижу. Что-то, ребята, отлом. Понял. Это алюминиевая хрень отваливается.
Все, сломал пряжку. Ай, блин. Слава богу, здесь еще вроде целое. Пряжку сломал. Этого следовало ожидать. Я не знаю, ребят, как это открутить, эту хрень. Понятия, блин, не знаю. Вот что значит, ребят, ремонтировать мопед без специального инструмента и опыта. Но люди как-то откручивали таким способом. Может, я не в ту сторону долбашу? Да нет, в ту. Точно в ту. Но если только на этом моторе все по-другому, но вряд ли. Не, точно в ту, да. Ребята, я купил себе ударную отвертку. Вот такую. Мощь. И что-то я про нее совсем забыл. Вообще-то я купил ее для другого, но у меня вариантов не остается. Давайте попробуем и ей отвернуть эти винты. Надеюсь, я не разнесу ей коленвал, подшипники и так далее. Выбора у меня нет. Будем пробовать ей. Одеваем головочку на 14. Так, главное нам ее правильно сейчас поставить. Это на заверт. А вот это на откручивание, я так понимаю. Фу, ну что, давайте пробовать. Была не была. Ребята, вы не поверите, сразу открутил. Охренеть, я столько мучился, еще испортил эту штуку. Обалдеть. Вот она, ребята, сила. Я очень долго выбирал эту отвертку и выбрал именно эту. Потом расскажу как-нибудь почему. Фу, все. Несколько ударов и готово. Ага, она еще, походу, и на фиксаторе резьбе была. Да. Вот смотрите след. Вот смотрите, если видно след, она сидела на фиксаторе резьбы. Но это еще, ребята, не все. Нам предстоит еще снять вот эту штуку. Сейчас мы возьмем молоток и будем вот так вот по ней долбашить будем по ней. Так я видел в YouTube, как снимают. Либо бьет молотком вот сюда вот аккуратненько, и она слезает. Либо монтажечкой подцепляют, тоже бьют, и она слезает. Надеюсь, я не раздолбаю вот этот магнит, а раздолбать его очень легко. И на этом все закончится. Вы не знали, но все это время, ребятки, я уже давно позаботился и купил себе вот такой вот съемник. Естественно, ничего я долбашить не буду. Надеюсь, вы это не поверили, потому что магнит сломать или испортить его эллипсность вообще проще пареной репы. У нас есть вот такая коробочка. Да, ну как обычно. И мы с вами видим что? Съемник. Как бы у него есть и с этой стороны резьба, и с внутренней. Нам нужна вот эта резьба. Сейчас мы с вами с помощью этого съемника, я надеюсь, легко снимем это магнито. Но, ребятки, у кого-то он снимается легко, а у кого-то он снимается очень тяжело. Накрутился он, ну, нормально, не на много витков, но накрутился. Фу, сейчас будем с вами пытаться его снимать. Честно говоря, я уже очканул, что эту гайку никогда не откручу, но я забыл, что у меня для этого случая, ну не совсем для этого, есть ударная отвертка. Ну а сейчас, ребятки, съемником, обязательно только съемником, не слушайте никого, никакими монтажками, никакими молотками, ничем, только съемником. Вот здесь стоят магниты, повредить их на раз-два.
Также можно испортить сам вот этот вот круг. Он будет тереть, бить об зажигание только съемником. Если я не ошибаюсь, головочка на 17 к нему идет. Да, она самая. Ну что, пробуем. Ну, сейчас опять возникнет, наверное... А, нет, не возникнет, не надо ничего крутить. Так, смотрим. Так вам будет видно. Говорят, что очень тяжело первый раз снять магнито, он же ротор, с вала. Сейчас посмотрим, вот сидит на шпонке. Ага, он еще и крутится, зараза такая. А крутить-то надо именно в эту сторону. Блин, не было печали. А ключа у меня вот сюда вот такого вот нету, разводного. И что, блин, делать? Я не знаю. Ключа у меня разводного такого нету. Сюда бы ключ вставить. Вот здесь пазы есть. Но у меня ключа такого нету. Так, ну попробуем тряпочкой подержать. Да. Что-то я подготовился, но не совсем. Так, ну что, можно попробовать опять постучать. Давайте попробуем. Кстати, можно и ударную отвертку. Опять же, для этого использовать, но мы попробуем сначала без ударной отвертки это сделать. Да ладно. Да ладно, ребята. Вот что делает, ребятки, животворящий хороший инструмент. Откручиваем съемник. И ничего сложного нет. Пару хороших ударов, и мы вынимаем эту штуку. Опа! Вау! Все. И вот она целая. Она. Вот здесь вот нужно обязательно смотреть, чтобы ролики стояли все на месте. Они стоят все на месте, все у нас в целости и сохранности. Но это я потом проверю, если найду ключ, вот эти вот болты. Все у нас на месте, и здесь шестерня. Сейчас будем смотреть с вами дальше. И что мы с вами, ребята, видим? А здесь у нас совсем другая система, нежели на 139-х моторах. Этот мотор совсем другой. И теперь нам предстоит снять вот эту вот шестеренку. Да, и вот здесь вот еще есть шпоночка, и ее бы не потерять. Но вроде она пока сидит нормально. Главное ее не потерять и потом не забыть поставить. Так, ну что, в любом случае эту шестерню мы не снимем, пока не снимем вот эту вот штуку. Опа, сняли. Кладем на тряпочку аккуратно. Шестереночку снимаем. Вот такая вот, ребятки, шестеренка. Вот такая. Все здесь цело, зубцы целы, все цело. Сейчас будем смотреть дальше. Ну что, давайте пробовать снимать вот эту шестеренку. Ага, она легко снимается. Вот здесь вот у нас опять же какая-то хрень типа фиксатора резьбы. Так, но без шпонки, я так понял, он не снимется. Надо вынимать шпонку. А, нет, смотрите-ка, снялся. Так, тут у нас что? Тут у нас просто втулка. Втулка. Но потом мы посмотрим с заходом для масла. Видите, там есть такие выемки для масла.